Всем привет, с вами Риста, и сегодня мы с вами почитаем книгу под названием «Приданное призрака». Книгу можно найти в The Elder Scrolls 3 Morrowind, на вершине маяка в Сейданин. Данная книга также дает бонус к навыку бездоспешного боя. Приданное со свадьбы призрака. Автор Вольта Грэем Ворд. Перевод Апторн. А это правы, есть что-то в любви, что меняет всю жизнь, сказала Кипкаина Грэминг Фанг, иногда называемая призраком. Я неделями не хотела никого и ничего грабить. И что же, недавно я видела широко открытую дверь в доме богатого купца, но мой разум был полностью занят тем, что мне надеть в день своей свадьбы. Ты давно не была в нормальном обществе, хмурился ее друг Харгол. Ты так и не рассказала мне, что случилось с твоим первым мужем, знаешь, тем, кого тебе дал шаман. Его порвали на куски пепельные упыри, мечтательно улыбнулась Кипкайна. Довольно печально. Но я знаю, что ничего подобного с Вадвортом не случится. Жизнь с приключениями не для него, он абсолютный имперец. Он есть он. Я тебе не рассказывала, как мы познакомились? «100 раз», — проворчал Харгол, берясь за флягу. «Он был твоим тюремщиком и не давал тебе еды, пока ты не пообещала выйти за него замуж». «Слышал ли ты еще хоть раз о чем-нибудь столь же романтичном?» — вздохнула Кипкаина и посерьезнела. «Я хотела сказать, я надеюсь, что мои старые друзья пожелают мне счастья. Но, как говаривал старый Басриэль, без толку надеяться на то, чего не будет. Сразу же после свадьбы мы уедем с имперскими рыцарями в Балмору. Но пока мы в Даганфелл, Шейка найдет способ сорвать мою любовную жизнь и вернуть меня к свету. Я это знаю». Пока приближался день свадьбы призрака, в воздухе витало что-то зловещее, что Кипкаина могла ощутить, когда ее не уносило прочь пьянящее счастье. Темные фигуры колыхались в полутьме и исчезали, когда она подходила ближе. Она определяла ряженых нищих у дома Вадворга, но попрошайки убегали раньше, чем она могла понять, кто из ее старой шайки преследовал ее. Но эти моменты были редки. Кипкаина была по-настоящему счастлива, делая приготовления к свадьбе, которые должны были сыграть в той самой темнице, где ее держал Вадворг. Ее отец давно умер, другая жертва пепельных упырей. Но командир ее жениха вызвался отыграть его роль. Конечно, Кипкаине пришлось самой позаботиться о приданном. Она потратила свои сбережения до последней марки, чтобы подарить своему возлюбленному воистину чудесный подарок. Свадьба была назначена точно на полночь, по орочьей традиции. Утром служанки, жены имперских офицеров, шили ей платье из красного бархата с золотым шитьем. Дальчетта, одна из служанок, заметила, что, как она слышала, Кипкаина купила во дворгу воистину чудесный подарок в приданное. «Да и я тебе покажу», — хихикнула Кипкаина, врываясь полуодетой в свой потайной альков. Подарок был украден. Женщины были в ужасе, но призрак поймала себя на том, что она не удивлена, а просто раздражена. Это было точно в стиле ее старой шайки. Они знали, что свадьба без приданного считается неудачной. Она попросила служанок побыстрее закончить шитье, пока она узнает, что взломщики сделали с ее сокровищем. Вся округа как соты была изрыта потайными логовищами и заброшенными пещерами, где воры обычно прятали свою добычу. Эти места были известны, но после некоторых раздумий она подумала, куда бы она положила добычу при тех же обстоятельствах. Как только служанки закончили, она попросила, чтобы свадьба шла своим чередом, и чтобы никто не беспокоился, если она немного опоздает. Она завернулась в шаль, чтобы прикрыть платье от подземной пыли, и отправилась в храм Малаката. Призрак никогда раньше не пыталась ограбить своих друзей. И хотя она была раздражена тем, что они пытались разрушить ее счастье, у нее не было никакого интереса физически вредить им. Ее манерой было избегать конфликта, хотя она знала, что это было неизбежно. Уроки, которые ее учитель, Харгол, дал ей, годами помогали избегать копий и клинков стражи и имперских рыцарей. Сейчас она увидит, помогут ли они ей пройти воровское логово и неизвестные опасности храма. Что самое важное, не повредив ее платье.
Безлюдные области были так пусты, что она начала бояться, не ошиблась ли она в расчетах. Лишь когда она нашла маленькую комнатку в конце длинного коридора, она поняла, что оказалась в нужном месте, что оно прекрасно годилось для засады. Она сгребла сундучок с сокровищем и повернулась, чтобы встретить нападающих. Двое из ее прежней шайки, Йорум и Йор-Иредгард, близнецы, брат и сестра, прятались снаружи. Они слишком хорошо знали призрака, чтобы дразнить ее, и напали без промедления. Йорум ударил ножом слева, в то время как Йор-И попыталась броситься на нее. Призрак изящно уклонилась от Йор-И, перенеся вес на левую ногу, и двинула правое плечо влево, уходя от удара Йорума. Близнецы столкнулись, и Кепкаина быстро пробежала мимо. Почти сразу же на нее насел аргонец Беньяар. Его палец просвистела в воздухе над ее головой. Они никогда друг друга не любили. Призрак резко присела, так что палец с грохотом врубилась в каменную стену. Беньяар потерял равновесие, что дало ей несколько безопасных секунд бега по коридору. Впереди уже чувствовался ночной свежий воздух. Последним из защитников ее приданного оказался Сарагот, орк, с которым у нее был короткий роман. Она знала, что это он организовал кражу. В своем роде его преданность была ей приятна. Но сейчас она больше беспокоилась о том, как избежать его широкого топора, идеально подходящего, чтобы испортить и шитье на ее платье, и живую плоть под ним. Слегка согнув колени, приседая, чтобы избежать ударов в голову, мотая головой, чтобы Сарагот не понял, куда она двинется в следующий момент, двигая ногами в рваном ритме, призрак была мишенью, в которую невозможно попасть. На его тычке она приседала, когда он рубил, отступала в сторону, а потом уворачивалась в бок от тычков и приседала, когда он рубил. Двигаясь в том же рваном ритме, Сарагот не собирался, однако, сдвигаться со своей позиции у выхода из подземелья. Приближалась полночь, и призрак в конце концов решил, что пора заканчивать это противостояние. Когда Сарагот снова рубанул, она уклонилась влево, наклонив голову так, что топор просвистел у ее правого плеча. В это мгновение открылся его правый бок, и она решительно вбила сундучок в его торс. Не было времени проверять, убит он или потерял сознание. По правде говоря, она не думала ни о чем, кроме того, как успеть на свадьбу. Точно в полночь Вадворк и Кепкаина сочетались узами брака. Он был в восторге от приданного, изящного доспеха, которому завидовали бы все имперские тюремщики. Даже больше, он был очарован рассказом жены о том, как она вернула его из храма Малаката. «А тебе не приходило в голову надеть этот доспех, когда ты поняла, что это засада?» – спросил он. «Я не хотела повредить твой подарок», – ответила она между поцелуями, – «и я точно не хотела мять платье». Вот такой вот рассказ о смелой арчихе, для которой главное не помять платье. Надеюсь, вам было так же интересно и весело, как и мне. С вами был Риста, всего доброго, до новых встреч.